Сьогодні ти подивився свій телевізор, і нього ти б'єш мільйони чужих думок. ты милай заліза, і сіра ріха замолює твій струмок. Дістане дай знаты. Доброго дня. Зараз ми знаходимося в Києві на Майдані, де проходить мітинг Мільйону. Ми вирішили запитати думку людей про ситуацію, яка відбувається на Майдані і в цілій Україні. Кака причина змусила вас сьогодні бути тут, на цьому майдані незалежності? Я хочу жити в вільній державі. Перш за все, хочу, щоб мої діти і внуки почували себе вільно європейськими людьми. І тому Вважаю, що наше покоління, яке не зуміло за цей період відстояти цю владу і створити незалежну, справді незалежну Україну, має стояти тут поряд з молоддю, яка підняла в першу чергу за свою долю, за свою майбутню державу і націю. Ну, заставила чувство солідарності з моїм народом, який, я вважаю, вийшов сюди, щоб бороться против власти, которая свой народ, в общем-то, не, не защищает, а как бы угнетает. И больше всего меня возмутило то, что людей, которые выходят с мирными протестами, их избивают до полусмерти. Что Это заставило меня бросить все свои дела и быть здесь, чтобы ну, людей, которые сейчас стоят во главе вот какого-то движения, сопротивления, чтобы у них и за спиной была какая-то поддержка. Я думаю, что я тоже такой поддержкой буду. Я Йозас из Литвы. И приехал поддержать украинцев, наших братов и сестр. потому что 13 января 23 года назад я был у литовского парламента, в ту ночь, когда в нас стреляли. И я знаю чувства людей, которые уже э, неделями уже стоят и нервы напряжены. И мы собрались, приехали вчера большой группой на автобусе. Собрались быстро, я за час, мне еще до Вильнюса надо было 300 километров с лишним проехать, чтобы успеть на тот, на тот организованный автобус. А так мы же много веков были вместе. Это же был когда-то как протетип Европейского Союза. Мы даже не знаем сколько у нас украинского крови да, может националисты там хотят очистить, но я думаю, что в нашей семье и польская, и украинская кровь есть. А наш город сбудовал, построил Ян Карл Хаткевич, который умер у вас на Хотине при Хотинской битве с вашим Петро Сагайдачным. Вот как вы считаете, чи мирное население тут и какая тут ситуация на вашу думу? Здесь очень мирные населения. Я видел, как люди проверяют и поддерживают других, и приходят поздравлять, и, и, и мы разговариваем. И, и в Литве тоже было так в эти дни, что у некоторых были и оружие, и там обломки, как это, арматуры. Но мы сами, сами старались, чтобы не было конфликтов, не спровоцировать. І тільки так ми, ми, ми побіділи. От як ви вважаєте, коли влада дослухається до, до народу, до опозиції і чи прийме, прийме якесь рішення президент? Ну, якщо люди здесь стоять і ми приїхали, тому що маємо надії. полковник, а, участник боевых действий в Афганистане. А что заставило сегодня, в этот недельный час, прийти сюда на Майдан? Желание перемен, но перемен именно к хорошему. Я 20 лет живу в этой независимой стране, и все перемены приводили к плохому. А я хочу сегодня перемены, чтобы начались сегодня к хорошему. И я пришел сюда с предложениями. Как это сделать? Может, сказать она? Но... Да, я могу сказать. Первое мое предложение касается круглого стола, который пытаются средства массовой информации каким-то образом распустить. Я предлагаю круглый стол провести именно здесь, на Майдане, всем ветвям власти, и позиционным, и оппозиционным, и все, которые были, и все, которые собираются в эту власть зайти, и здесь решить сегодняшний кризисный момент. Ситуация действительно пред-пред-предвоенная. Но нельзя ее переводить вот этот существующий сегодня политический кризис в социальный кризис. Надо остановиться и не допустить до социального кризиса. Именно путем круглого стола, который должен пройти здесь, на Майдане. И второе. И второе. Сегодня здесь, на Майдане, собралось представительство всей Украины. Конституционно сегодня здесь может быть принят закон на конституционной основе. Статья 5 Конституции гласит, народ может непосредственно осуществлять власть через органы государственной власти и через органы самовредувания. Органы самовредувания сегодня ликвидированы существующими органами государственной власти. Де факты они существуют, де юра их нет. Сами органы государственной власти привели к тому, что сегодня мы имеем, в том числе и к этому Майдану. Поэтому сегодня уникальный случай, когда именно здесь народ может непосредственно принять один единственный закон, которым и в последующем Остальные будущие власти будут на его основе пользоваться. Этот закон должен определить границы материальных благ государственных служащих. Зарплата государственных служащих любого ранга, вплоть до президента, не должна превышать минимальной заработной платы. Пенсия не должна превышать минимальной пенсии в этой стране. Кто не желает на этих условиях трудиться в государственной власти, должен идти в бизнес, в народ, возвращаться в народ. Все люди, которые сегодня при власти, вышли из народа. Если на этих условиях, которые продолжены сегодня мной, сейчас мной, по этим зарплатам, по этим пенсиям, их не устраивает государственная власть или работа в государственной власти, они обязаны вернуться в народ и заняться трудовой деятельностью. А вот на вашу думку, чи дослухається влада до того, що просить її народ, і коли це відбудеться? Честно говоря, я надеюсь, что так случится, что от, ввиду того, что такое большое количество людей не согласных с их действиями и с их мнением, что им все-таки придется немножко как-то свой пыл ну, поумерить, что все-таки на какие-то уступки они пойдут. Ну, скажем так, за ці дні, поки ми є в Києві, мені здається, що влада таки не дослухається до вимог українського народу. Я думаю, що нам в цьому може допомогти в принципі вплив. Плив європейських країн на е, ситуацію в Україні і е, не знаю, можливо, можливо е, блокування рахунків цієї влади, е, ну в лапках влади. Я думаю, що так, тільки таким чином, тому що е, як можна е, думати про те, що е, українська, е, українська е, влада е, звернеться до, до людей, якщо, е, скажімо, протягом протязі двох тижнів ніяких звернень нічого офіційного не було до української нації? Я мене без слів. Я, я не знаю, як, як вони тепер можуть відреагувати, коли вже впродовж двох тижнів ніхто нічого не говорить. Які будуть ваші побажання українському народу всім людям, які зараз знаходяться тут на Майдані, які борються за вільну Україну? Ну, знаєте, я, ми верніше їхали автоколоною до Києва, і в нас на машині було написано Україна разом назавжди. Я бажаю українській нації, українському народу. Згрупуватися, відчути, що ми є дійсно народ, який, який мусить йти вперед, мусить йти в європейському напрямку, але тільки разом. Тільки разом і до перемоги. Остаточно подолати рабську психологію і бути справжньою нацією, віри, і що, що. Ще? Чтобы нас становилось все больше и больше, и чтобы, чтобы люди вставали и протестовали против насилия. Ты можешь ты А ты не можешь пойти Выбирай, выбирай Выбирай, выбирай Выбирай, выбирай Кому твои эти завтра Ця гладь не цвет